Всем привет! Решил поделиться с камина настройками у меня дома. Все настройки были при покупке камина уже настроены. Я только настраивал комнатный термостат. У меня есть видео на канале, если что. И чуть-чуть увеличил время продувки во время горения, когда он чистит фаерпад этот, камеру сгорания, он там чистит, выдует чуть-чуть. Это я увеличил, чтобы получше продувал он. А так, все настройки по оригиналу, и все они уже были, когда я покупал. Я ничего не настраивал, может быть, кому-нибудь пригодится. У меня эти настройки показали себя вполне неплохо. Все у меня тянет. Схему подключения вы видите на экране, как у меня все подключено. Все отлично работает. В принципе, я доволен и скажу, эти настройки, в случае чего, можете применить у себя. Я не могу зайти в меню 9.4, потому что я не знаю пароля. И не буду сбрасывать счетчики. Также я не буду заходить в настройки таймера на день или неделю, потому что там целое можно видео отдельно сделать. Если захотите, когда-нибудь запишу видео, как настроить планировщик, когда ему включаться, выключаться. Ну и все, приятного просмотра.